всегда так бывает. Жаба заквакала, значит, дождик пойдет. А знаете почему? Не знаете? Ну, хорошо, сейчас расскажу. Давным-давно, когда еще людей на земле не было, произошел такой случай. Онзей, повелитель неба, играл в шахматы со старухой Засухой. Саш! Так. Мать! Опять вы выиграли. Ну что ж, выбирайте любую звезду. Вот эту! Звезды я больше играть не хочу. Ну, да я ее звезды. Ну, еще хоть одну партию. На что хотите? Хорошо. Я согласна. Играть будем на водопады. На водопады. А зачем вам, госпожа Засуха, водопады? Высокочтимый Онзей. Ай, великий и мудрый повелитель неба. Разве вы не знаете, что водопад — это главный источник всей воды на земле? А кому же вода мешает, любезная Засуха? Мне мешает, мне. Вода — это жизнь. А кому же мешает жизнь, госпожа Засуха? Мне. Припомните, почтенный Онзей, что я вам говорил еще 2 миллиона лет тому назад? Погодите, погодите. Запамятовал. Я умоляла вас не давать на землю ни одной капли воды. А, так, что-то в этом роде припоминаю. Ставьте фигуры. Но вы меня не послушали, повелитель неба. И что из этого вышло? Что вышло? На земле появились цветы и травы. Совершенно верно, цветы и травы. А потом рыбы и птицы. Так. Потом животные. Потом животные. Но ведь если так пойдет дальше, то могут появиться и люди. Люди обязательно появятся. А люди будут бороться с засухой. И когда-нибудь они меня уничтожат. Обязательно уничтожат. Вот почему мне нужны водопады. Ну что ж, на водопады, так на водопады. Ваш ход. Идет зверьер на водопад, идет звериною тропой. К воде животные идут, к воде детеныши бегут. Идут животные туда, где под горой бежит вода. Проборная вода, высокогорная вода. Шах! Беде не поможешь. За мной, звери! Тут за горой речка должна быть. Чудесная речка. Ах, и не везет мне сегодня в шахматы. Послушайте, Засуха, сыграем еще одну партию. Пожалуйста, на что хотите? На все реки и ручьи, что только есть на земле. Согласны? На речке так на речке. И на ручьи. И на ручьи. Споем. Идет звериной водопой, идет звериною тропой.
воде животные идут. К воде детеныши идут. Мат. Скажите, пожалуйста, рыбка, здесь где-то поблизости речка была? Была. Только что была и вдруг исчезла. Только мокрые камни, да вот эта лужица осталась. Дорогие звери, у меня сегодня из икринки девочка вывелась. Она совсем еще маленькая. Не пейте, пожалуйста, из этой лужицы. Вы ее всю сразу выпьете. Вам даже по глотку не достанется, а мы с дочкой погибнем. Спасибо вам, добрый слон. А вы идите прямо по камням. Раньше эта речка впадала в очень глубокое озеро. Там вы напьетесь. Ну, еще одну партию. Я вас очень прошу, почтенный Засха, только одну партию. Последнюю. Так и быть. На озера. На все озера, какие только есть на земле. Споем. Да, действительно проиграл. Странно, мне почему-то казалось, что я выигрываю. Беда, звери, беда. Тысячу тысяч лет спала я на дне озера. И вдруг вся вода ушла куда-то кверху. И вам худо. И мне худо. Что делать? Высоко-высоко на каменном столбе живет в своем дворце Онзей, повелитель неба. Идем к нему жаловаться. Вот что, звери, вы меня внизу ждите. Детей наших берегите. А со мной пойдет медведь, тигр и лисица. Thank you.
Вы меня вот за теми камнями подождите. Я сама поговорю с Онзеем. Бытевые петухи, сюда! Там земная жаба в гонг звонит, во дворец негодная тварь пробраться хочет. Приказываю жабу заклевать и обратно на землю сбросить. Понятно? Понятно! Сражаться так сражаться. Сейчас я свои боевые доспехи надену. Погодите минуточку. Эй, вы, сторожевые псы, сюда! Сражаться, так сражаться. Погодите минуточку. Сейчас я надену свои боевые доспехи. Сражаться так сражаться. Погодите минуточку. Сейчас я надену свои боевые доспехи. Сегодня не повезло. Как ты сюда попала, жалкая тварь? По каменному столбу вскарабкалась. Так-то. А как же тебя стража пропустила? Стражу я все разогнала. Так-то. И чего же ты хочешь? О, великий властелин неба! Вы оставили землю без единой капли воды. Эй-эй-эй, ну что поделаешь, проиграл я, понимаешь, всю воду в шахматы. А разве сердце свое вы тоже проиграли? Посмотрите, что творится на земле. Вот ведь беда какая. И помочь нельзя. Проиграл я всю воду засухи. Сначала водопады, потом реки, потом озера. А тучи? Дождевые тучи. Вы ей тоже проиграли? Нет, что ты. На тучи мы даже не играли. Тучи? Это замечательно.
А главное, у меня их сколько угодно. Идем за мной, жаба. У Анзея, разумеется, тучи всякие имеются, тучи дальние и ближние, тучи верхние и нижние, как лесной медведь лохматые, вроде рыб продолговатые, тучу нашего величества преогромное количество. Вся земная вода, и теперь не грозит никакая беда. Под замком у меня вся земная вода. Что такое? Спасибо. Счастливо оставаться. В следующий раз, уважаемая жаба, вам не придется совершать столь трудное путешествие. Чуть что, вы мне прямо с земли покричите! Вот теперь вы знаете, почему в народе говорят «жаба к дождю квакает»?